Мы практически с вами идем благодаря ассортименту ArtLife в протоколе лечения только не лекарствами. А значит, мы делаем что? То, что делает вся мировая общественность медицинская, значит, мы делаем что? Правильно, да? Но не лекарствами. Мы имеем такую возможность. Мы располагаем такими знаниями, мы имеем такие продукты, поэтому у нас все это получается. Теперь давайте разбираться, что каждое конкретно. Начнем с пульмоклинса. Значит, я вам перечисляю, мы с вами правила определили, я еще раз очень быстро. Отхаркивающий, обволакивающий, рассасывающий, противоаллергический, противовоспалительный, антисептик, антибиотик, заживляющий, регенерирующий и корректирующий за счет витаминов иммунитет. Витамины А, С, Е. Дальше идет алтейка, подорожник, то, что мы знаем, липа, солодка, мелисса, коровяк. Это все то, что вот отхаркивающее, это то, что а-ля сиропы, да, вдогонку идут, эти бесконечные сиропы. Здесь все в одном флаконе, они усиливают, добавляют действия друг друга, и поэтому применение для всех поставленных вышеперечисленных целей достигается быстрее. Что здесь есть такое, что вообще не применяется, как правило, в медицине? Это улучшение кровообращения, то, что мы с вами сказали. А улучшение кровообращения – это мелисса, которая снимает спазмы, обладает еще противоаллергическим действием, и это экстракт зерен винограда. А это очень мощный антиоксидант, который очень хорошо улучшает кровообращение. В составе входит еще бромелайн, а бромелайн это что? Фермент, да? Бромелайн и папаин ферменты, ключевые позиции комплекса сильных ферментов. Поэтому получается, что если человек только заболел, то ему пульмоклинза должно что? Хватить. А если он уже болеет 2 недели, и у него не получается выздороветь на, например, пункт 1 ивлоксин, пункт 2 ацеевита, пункт 3 пульмоклинз, то тогда он уже должен что к пульмоклинзу? Присоединить комплекс сильных ферментов. ArtLife создает пульмоклинз как продукт, в котором комплекс уже есть. Поэтому если заболевание течет классически банально, он должен выздороветь за 7-12 дней. Если все-таки он слаб, дыхательная система этого человека слабая, тогда комплекс сильных ферментов, даже на 2-й неделе, если мы видим, что он что-то бухает, и как-то вот динамики положительной мы не видим, на одной точке стоит, или даже еще разворачивается сильнее кашель, не ждите, значит, с 8-10 дня уже добавляйте комплекс сильных ферментов. Напоминаю, как его принимать в этих ситуациях. В любых воспалительных заболеваниях, острых или хронических, мы применяем для ликвидации очагов инфекции не пищеварительного характера, да, не в системе пищеварения. Значит, между приемами пищи. Между приемами пищи. Цель – усилить работу физиологической антиоксидантной системы. Что здесь еще из такого, интересного или необычного? Я вам подчеркнула, что в состав входит солодка. Солодка, действующее ее вещество – это глицеризиновая кислота. Это аналог наших гормонов надпочечников, которые есть гормоны стресса, а болезнь есть стресс, которые помогают справиться организму с стрессом. Это очень важный момент. У нас в основном солодка используется как что? Как отхаркивающее, да, средство. А здесь солодка используется именно как помогающая адаптироваться к заболеванию, включить резервные возможности организма и выздороветь как можно быстрее. Есть в составе одна очень хорошая штука, которая называется пау-де-арко и береза. Береза проявляет очень высокую активность, вплоть до того, что береза, ее действующее вещество бетулин, проявляет активность против синей-гнойной палочки. А это есть госпитальная инфекция, которая выживает при обработке любыми очень серьезными химическими средствами. Да? Казалось бы, там доместос, все от него должны погибнуть. Не погибают. А береза может проявлять такую высокую активность. И пау-де-арко – это муравьиное дерево. Это не наше растение, но оно проявляет очень высокую противоопухолевую, противокистозную, противоотечную, противовоспалительное действие. Прекрасный антибиотик. То есть, смотрите, какой большой.
состав, да, который отвечает всем поставленным задачам, чтобы можно было решить вопросы по дыхательной системе.